Гандон. Оп. Я ебал твою маму. Пидор. Давай. Ближе к линии. Внутренняя десятка ближе к линии должна быть. Крайне лево был один выстрел. Чуть лево. Если двигать, то надо два одинакового цели, чтобы по средней точке выводы делать. Что так один выстрел точно. Не, в справа в нолике. Чуть правее цифра. Цифра 10 в нолике. Чтобы тратить патроны. Спрос был чуть-чуть больше, чем надо. Сейчас у вас высота хорошая, она ушла влево. Девяточка на 11. Потому что ночник это же не оптика. Высота хорошая. Нормально. Делайте, пожалуйста, еще один выстрел, также целясь. И сейчас, если он будет правее, так оставим. Если тоже левее, так еще крупнее, чем написано. И тоже сначала постановкой головы точку в центре экрана, а потом собой вот так. Трехсоточки кидаем. Если она лежит вправо, оставим так. Если тоже. И обе слева. Эти девятки слева. Значит, теперь вправо выбираем. Я тебе рядом.